Ребята, а знаете, что общего у домов супергероев с нашими обычными квартирами? Да, им тоже нужен ремонт. И кто, как вы думаете, лучший мастер на все руки? Конечно же, бабушка-паук. Представьте себе Бэт-пещера Бэтмена, с потолка капает вода. Кто спешит на помощь? Не сам Бэтмен, а бабушка-паук, вооружившись ящиком с инструментами и своим верным паутинным бластером. А что, если у черепашек-ниндзя трещина в панцире доме? На выручку мчится бабушка-паук. Балансируя на скейте, она уворачивается от летящих кусков пиццы и ловко заделывает дыры. Только представьте этот хаос: супергерои и шустрая бабуля все вместе сражаются за последний кусок рыбы на ужин. Обычный день из жизни вашей дружелюбной бабушки-паука.